Офіційно прес-тур був присвячений підсумкам перших ста днів діяльності нового керівництва «Укроборонпрому», але паралельно нам вдалося побачити чимало цікавого. Прозорість механізмів державних закупівель та формування системи ефективного контролю за якістю роботи чиновників концерну – серед основних заслуг за підсумками перших ста днів діяльності керівників укроборонпрому. Ну, во-первых, вот, для чего мы э, занимаемся и вообще какой девиз и какой слоган вообще у нас здесь в государственном концерне. Мы очень, вот когда вначале включились в работу и очень долго думали, вот как бы каждый человек думает над своей миссией, да, вот, э, вот э, производство вооружений и вообще отношение к вооружению, это как бы собственная для вот обычного человека миссия, да, вот мы думали, как ее озвучить. И вот на самом деле мы ее озвучили следующим образом. Э, мы занимаемся вооружением для того, чтобы в мире был мир. Ну, мы прекрасно понимаем, что... Та страна, которая обеспечивает целостность, та котрий іміє свої ворожоні сі, мощные ворожоне силы, оснащене по соврім'яно на соврімному уровні, і іміє можливість називатися страной дійсно независимой. Прес-тур здебільшого був присвячений столичним підприємствам концерну з керівництвом у короборонпрому нам вдалося поспілкуватися лише в кінці візиту. Хоча запитань до них у Миколаївців багато. До концерну входять сім наших заводів та закладів. Серед них ті, що потерпають від застарілих проблем і сподіваються на реальні зміни в організації своєї діяльності після радикальних, принаймні так стверджують представники влади, змін у державі. Державна акціонерна холдингова компанія Артем підприємство створене ще в 90-х роках 19-го століття. Вже 56 років випускає керовані авіаційні ракети класу повітря-повітря, а також велику номенклатуру військової та побутової продукції. Попри явну застарілість певних елементів матеріально-технічної бази цього та інших представлених нам підприємств, вони працюють доволі ефективно і виробляють сучасну зброю, подекуди унікально, часто кращу, ніж у сусідів, в тому числі в Росії. Є зразки, котрі абсолютно не потребують імпортних матеріалів та комплектуючих. Але журналістів непокоїв той факт, що левову частку продукції продають за кордон. Мовляв, у рідної держави грошей на купівлю цієї зброї немає. Наприклад, ці протитанкові керовані реактивні комплекси помітно ефективніші, ніж ті радянського і російського виробництва, з якими проходять вишкіл наші військові. Тут для керування снарядом застосовується металевий дріт. У продукції конструкторського бюро Луч лазерний промінь. Профіль підприємства системи контролю високоточної зброї. Київський бронетанковий завод наступного року відзначатиме 80-річний ювілей, виробляє та ремонтує танки і БТРи, в тому числі найсучасніші моделі. Але це на експорт. Загалом експортна орієнтованість та, головне, здатність робити техніку і продавати її за валюту безперечний плюс підприємствам концерну. Це гроші в бюджеті. Але сьогодні нас цікавить також, чи забезпечує вітчизняний оборонно-промисловий комплекс потреби українського війська. и военная промышленность, и оборона, и Министерство обороны – это громадная инфраструктура. Это процесс, который не сдвигается за один день. Вот для того, чтобы, когда его постоянно гнобили, когда его постоянно уничтожали, его не, ну, он вот так не делается. Не делается так. Потому что, привожу пример. К примеру, ну, дайте нам там 20 самолетов F-16 и все, и мы победим. Ну, высокосовременная техника, там. ну, я к примеру говорю, да, самолет там или что-либо. Подождите, для того, чтобы не летали и ездили, а, нужно обучить людей, пилотов, нужно обучить техников, нужно привести, сделать запчасти, нужно сделать аэродромы, аэропорты, то, что заправляется и так далее. В один день не делается. Так вот, наша задача планомерная: переводить производственную программу э, на выпуск продукции в стандартах НАТО. В Стандарты НАТО нам э, помогут лишь, это во-первых, кооперация с предприятиями, которые уже работают в стандартах НАТО, да, и как бы это повлечет за собой плавный переход и нашей армии на НАТОвские стандарты, плавное перевооружение на вооружение, которое принято на у ведущих стран мира. Вот как бы вот вот такое вот, то есть вот ну на на, на сегодняшний день мы, я считаю, что достойно выполнили ту тот вызов который был э временной, да, э мы выполнили программу по ремонту э техники, э которая была в зоне АТО, и когда были активные боевые действия, да, и на сегодняшний день мы стараемся нивелировать на пределе э и практически на буквальном выполнении государственного оборонного заказа в, в четком соответствии. К его. Вы понимаете, то есть нам не могут заказать там ну, мгновенно там, тысяч, там, 10 тысяч танков, но под это люди нужны. Я в 16 для примір, да? должны тобто, быть обучены, ну і так далее, і так далее, і так далее. комплексная проблема решалась планомерно. Що ж до перспектив підприємств, без підприємства, керівника к діалогу, который у нас произошло на месяца два з половиною назад. Да, я знаєш, У нас был вопрос, Роман Анатольевич, какая у вас будет стратегия к предприятиям, которые работают в Николаевской области, да, то есть там, их, там порядка семи предприятий и так далее. Я говорю, есть две, так скажем, у меня два мнения на этот счет. Первое, проблемы нужно решать по мере их поступления, добавились до Николаева, слона кушают маленькими кусочками. По заре Мы сейчас возобновили те контракты, которые, вы знаете, да, меня была очень много, большая очень зависимость от России. И с, с получением такой конфликтной ситуации, мы большого количества контрактов, большое количество контрактов было заморожено. На сегодняшний день мы, наша стратегия это импортозамещение, то есть э, уход от комплектующих по которым мы зависели по иным обстоятельствам и производство их внутри страны, либо э, получение их от надежных партнеров, и э, заключение новых контрактов, <связывая> получение новых рынков. Э, За ремаш проекта, я думаю, э, у вас есть положительная информация о тех процессах, которые происходят на заводе. Был вопрос по 61-му комонару, по нарпу, там и так далее, и так далее, и так далее, <косвязывая> по э, Николаевскому бронетанковому заводу. Под каждый вот такой проект делается такая наша информация. К примеру, касается судостроительного завода имени 61 коммунара. Вырабатывается стратегия, вырабатывается тактика, и, соответственно, под это делаются дальше действия, принимается решение, и как бы идет работа по систематизации процессов на этих предприятиях. Скажу, не везде очень простая ситуация, есть ситуация действительно достаточно сложная, в частности, вот судостроительной отрасли, вы знаете, она переживает достаточно глубокий кризис, мировой, глобальный, потому что очень многие мировые верфи не загружены на сегодняшний день. Но здесь есть альтернативные источники, благодаря которым можно попытаться дать этим людям, которые работают на этом заводе, дать работу, дать надежду на то, что предприятие переживет тяжелые времена и потенциал завода будет сохранен и, возможно, в ближайшее время реализован. Я понимаю, там некоторые, там, у кого-то возникает сарказм, у кого-то возникают там какие-то там каверзные вопросы по этому счету. Кто-то хочет сказать, ну там красиво говорите, там и так далее, и так далее, и так далее. Ну и делаем тоже. Поверьте, делаем. Про реализацию проекта с будивництва него корвета на ЧСЗ. Кто у нас заказчик? Министерство обороны, то есть другие там потребители там и так далее. Поэтому, если будет принято в государственном оборонном заказе производство конверта, конвер, корвета, мы его сделаем. Вы понимаете, да меня? То есть, чтобы это, это не от нашего желания. Хотим мы и хотим, достраиваем, не достраиваем, это решение принимаем не мы. — То есть волевое решение министра обороны? — Конечно, конечно. Это должна быть стратегия, это принимают военные. Если это нужно делать, они говорят, нужно, и говорят, вот, пожалуйста, вам деньги, сделайте нам. Мы это сделаем. Мы все для этого. Мы его запроектировали силами нашего э, научно-доследного э, научно э, потенциала, то есть это наш институт его запроектировал. Мы уже сделали блоки, то есть этот... Все зависит от стратегии. Ведь оборонный бюджет, он не резиновый, да? То есть перед нашей страной встали испытания новые, встали испытания на суше, и поэтому я как бы хочу сказать, ну, я не знаю, какое министерство обороны примет решение доделывать корвет, потому что есть какие-то угрозы там с воды, да, там, либо же там больше этот какой, вот и все, вопрос компетенций. Про можливість продажу ракетного крейсера, який раніше звався Україна. Это опять-таки вопрос, но ну, не наша компетенция, вы понимаете, да меня. Если будет принято решение его достроить, значит он будет достроенный. Если будут принято какие-то другие решения будут приняты. Еще раз говорю, то есть давайте ним воспринимать «Укроборонпром» как производителя и требования предъявлять ему как производителю. Вы понимаете, да меня? То что наша задача наращивать производственный потенциал, удешевлять продукцию. Для чего это делается? Удешевить продукцию, сделать ее быстрей, качественной надежный. Все, это смысл и задача любого производственного предприятия. Потому что у нас очень часто вот политики, да, на чем манипулируют. Это же на чем предвыборная компания, да, строилась там и так далее и так далее и так далее. То есть политики выходят на телевизор. Многие ни разу не видели в глаза там, меня в том числе. И какой-то физик там, какой-то математик там, да, там возглавил этот. Послушай, ну ты приди ко мне в кабинет, скажи, слушай, хочу с тобой встретиться, давай поговорим. Давай, ну, расскажи мне, пожалуйста, там, в начале там, таблицу умножения. Ага, знает. Там. А вот это там, тоже знает. Красавчик. да? А вот не знает. Подожди. Да, ну давайте, да, там, тогда уже будем предъявлять претензии. А эти выходят на телевизор и чирикуют, чирикуют и чирикуют. А вот там ну, этот какой. Это люди, которые с какой бы они партии не были, эти враги хуже нечего. Они с экранов телевизоров пользуются своим там, часто иммунитетом, популярностью, они приходят вот так вот расшатывают эту страну. Ну как, ну слушайте, известная же поговорка, да, то есть там, а соседка украла у меня ведро, я не говорю, к примеру, да, этот как, да она не воровала, а пусть она сама расскажет, да, там, этот какой, что она не воровала, но мы понимаем, о чем анекдот. Все понимают, зачем. Все, вот это их. А она нашла, она же там, или он, или она там. Она нашла, она что же, бдительница идет. Так бдители все или идут в АТО, идут работают, либо берут любое министерство и ведомство, садятся туда и начинают крепить с утра до вечера. Ну, сказать хотя бы про обеспечение работы завода имени 61 коммунара. Мы лоббируем первое. Профильные, реализацию профильного производственного потенциала Смотрите, наша задача здесь найти вот грам... грамотный менеджмент, чтобы работал на заводе. Первое. это задача у то прома Чтобы там был грамотный менеджер. Раз. И чтобы этот завод был обеспечен заказами. Все. Поставили, значит, грамотный менеджер уже все, все процессы сделает, которые нужны для того, чтобы это. Потому что производственная площадка шикарная, да. И заказы. То есть, наши заказы привести. Наша задача Якщо этот менеджер сам не може зробити, привести туди грамотний заказ. Вот це наша місія. Напевно, 100 днів за малий термін для вироблення стратегії, тим більше розв'язання конкретних проблем всіх підприємств концерну. Їх, до речі, 134, без тих, що розташовані на окупованій території, майже 100. Головне, що є бажання ці проблеми вирішити.